queen of the Mambo, Papa was king of the Congo Deep down in the jungle, I start banging my first bongo Every monkey like to be in my place instead of me Cause I'm the king of bongo, baby, I'm the king of bongo bong I went to the big town where there is a lot of sound From the jungle to the city, looking for a bigger crown So I play my bongi for the people of big city But they don't go crazy when I'm banging on oh, my boogie I'm the king of the bongo, king of the bongo Hear me when I come, baby. King of the, bongo, king of the bongo, bongo. Nobody like to be in my place instead of me. Cause nobody go crazy when I'm banging on my boogie I'm a king without the crown, hanging, losing a big town. But I'm a king of bongo baby. I'm the king of bongo bone. King of the bone, of the bongo, bongo. Hear me when I come, baby. King of the bongo, Come. They say that I'm a clown making too much dirty sound They say there is no place for little monkey in this town Nobody like to be in my place instead of me Cause nobody go crazy when I'm banging on my boogie I'm King of the King of the Hit me when I come baby King of the King of the Hit me when I come Banging on my boogie Swing belongs to me. I'm so happy. There's nobody in my place. Instead of me, I'm a king without a crown. And losing a big town. I'm the king of bongo, baby. I'm the king of bongo. я взял в долг. Не, давай предысторию. Знаешь, скажу типа, чтобы, ну, ты что задумал, есть у тебя идея, и кажут, чтобы это было не инфантильно, а более рационально, надо переспать с этой мыслью неделю, не две. Вот, хорошо подумать, обдумать. Так вот, у меня была идея снимать видео, делиться своим внутренним, да. Четыре года назад. И я проспал с ней мыслью четыре года. Спал с ней. Вот. В таких отношениях мы как бы. я попытаюсь рассказать сейчас. Бля, как меня Что происходит? Я в поле. Почему я в поле? Потому что чем меньше раздражающих факторов, тем лучше и свободнее я могу размышлять и, повторюсь, вещать. И сейчас для меня это уже непривычно, я пытаюсь найти свою частоту движений, да, и мимики. Ну, короче, пытаюсь просто быть собой сейчас, в этот момент. все это было противно, да. Я буду обращаться до тебя на ты. Там, ты, мы и так далее. Так вот, я понял, потому что ты понял. Что э, ты было вначале, я открывал штатив, на занял деньги. Взял в долг и купил этот штатив, короче. Он очень классный, двухметровый. Клевый, реально. Ну, потому что с руки неудобно снимать. А мені дуже важливо жестикулювати, коли я щось дуже яростно і искренне объясняю. Вот. Це буде таке вступительне відео, в якому я розкажу, якому ми з тобою познайомимося. Мене звати Даніель. І це начало мого пути. Вот. Суть, опять же, объяснить, э, кто я, что я, почему я снимаю эти видео, и что э, я пытаюсь, нет, э, суть моего канала, да, и зачем я буду снимать на него видео, и э, зачем мы будем встречаться с тобой. Я тебе сейчас объясню. Слишком много воды, согласен. Но... Перед тем, как я расскажу тебе всю подноготную, да, всю истину своего своих телодвижений в этом кадре, Я хотів бы внести правила в наше с тобой общение. Одне из самых главнее правила, одне из самых важных, це то, что я не буду делать абсолютно нічого, чтобы понравиться тебе и захватить твое внимание в начале видео, чтобы ты... заинтересовался, доберусь его до конца, поставил лайк и так далее. А, по большей части, все, что сейчас происходит, это высвобождение, гос... высвобождение слугов внутреннего, окружающего, да. То есть, ну, ты знаешь, что ничего нельзя держать в себе, потому что можно плохо закончить. И поэтому я сейчас таким образом высвобождаю свою энергию. Вот. Первое правило, я не буду делать ничего, чтобы захватить твое внимание, чтобы... Короче, я буду собой. Буду настоящим. А другое правило, это мои видео. Самое важное в них, это... Не столько внешняя картинка, а сколько звук. Вся идея в том, и как э, бы э, я просто боксик понял, типа. Вся идея в том, чтобы послушать и попытаться представить и прочувствовать то, о чем я говорю, понимаешь? Например, я там да, буду говорить за одиночество или какие-то и другие экзистенциальные проблемы. С какими, я думаю, сталкивается хотя бы раз в жизни каждый второй. Но пройти эти никто не говорит, и это действительно проблема. Люди привыкли молчать. Ну так вот, первое правило. Я буду собой. Второе правило. Слушай, пытайся понять и вникнуть, прочувствовать, да, ауру, какую я пытаюсь, какую я высвобождаю, какой я делюсь с тобой. Мы будем лучшими друзьями с тобой. Тавтология, да? Какие идиоты например. Вы говорите, не дуже естественно, да? Все потому, что я первый раз снимаю видео, ну, типа, за долгий-долгий период и себя странно но я буду пытаться короче я не остановлюсь так вот там кстати красиво так натуре первое правило я буду с собой второе нога моя нога слушать и пытаться вникнуть и понять и какие возможности вынесешь какую-то пользу какие то тезисы из моих видео, эти пригодятся тебе в будущем, на твоем жизненном пути. Третье. Я буду говорить на суржику. Я не буду говорить на украинскую мову. Я не буду говорить на русском. Я буду говорить на суржику, потому что мне так проще. И да, возможно, не все слова, которые я говорю, и невозможно не все диалоги, мои будут понятны, так, так, так как у меня есть дефект речи на данный момент, ну вообще всю жизнь, но там, хотя поправимо, поправи, блядь, поправимо, скажем так. Вот. И мне удобнее, я чувствую себя настоящим, я делаю то, что чувствую, делаю так, как считаю нужным. И поэтому я буду говорить на суржику, поэтому я буду с собой. Вот. Коди это я был. Неловко, да, немного, нет? Возможно, я спешу и или... слишком много воды. <связано> вот так. И все. <связано> с правилами закончили. Но это не правило, знаешь, извини, что я так сказал. Это больше, как аннотация и инструкция по эксплуатации. <laughs> ну, имею в виду, это лучшие условия для просмотра моего видео. Не условия, а... Да, короче, ты понял, все хватит. Итак, в чем суть? Я повторюсь, четыре года назад минус год, ну не, возможно, пять лет назад, там, четыре года, четыре точно. Я понял, что я хочу снимать видео, но из-за множества оправданий и отмашек, отговорок и откладывания на завтра я потеряв 4 года своей жизни и возможность снимать и на данный момент я бы мог иметь совершенно другие результаты но еще есть время начать и вот я пользуюсь тем временем а ты спасибо что ты смотришь это видео мы с тобой подружимся я думаю я смогу чем-то помочь возможно мы помогаем друг другу, ты слушаешь, а я говорю. И вот на сегодняшний день я купил штатив. Поставил камеру, выбрал ракурс с 35 -го раза. И нажал на плей. Вот. повторить Наверное, аллергия на какую-то пыльцу или на что цвет, Цвету... Цвет... Цветение цветущее, цветущая Можно так сказать, нет? В общем... Меня зовут Даниэль. Мне 19 лет и всю свою жизнь я чувствовал что-то неопределенно прекрасное и зловещее. такие что-то шость... необъяснимо, сможное, пульсирующее и нереально эмоциональное внутри себя, знаешь такие, как бы огонек и вот, четыре года назад я понял, что я должен, как бы, делиться ним. Возможно, я помогу кому-то. И это видео, это начало моего пути и обозначение меня и моего канала, сути моего канала и моего вещания на нем. Все, что я хочу, это просто как этот вот огонек. транслировать и воспровождать с помощью медиа продвигать в массы или выставлять на показ свои мысли касательно разных тем и просто хочешь делать внутренним понимаешь просто делайте внутренним. Я проживаю всю жизнь, как и все вы, как и ты. Проживаю всю жизнь, как и ты. Но я не просто бачу все, понимаешь? Я будто бы чувствую, знаешь, типа, каждый листочек, этот ветер, я вижу это все с разных ракурсов, и все так сложно проживать и быть таким эмпатичным и чувствительным, когда каждую минуту жизни, каждый наблюдаемый объект и минуты, вот, они проходят сквозь меня, будто бы, понимаешь. И на каждый вопрос у меня есть свой ответ, свое мировоззрение, свое мнение. Я хотел бы высвобождаться, транслировать. Ведь какой смысл иметь дома машину и не ездить, не ездить на ней? Так и с моими мыслями, понимаешь. У меня не моя друзей, чтобы... У меня не осталось друзей, чтобы поговорить по душам и как-то поделиться этим. Поэтому тем другом будешь ты. Вот. Как бы это не выглядело все так странно, комично. Возможно, жалко или не кринжово. Или... Это я. И это мой канал мои идеи, мои мысли. А ты, если не хочешь, ты можешь уйти. Ты всегда можешь уйти, помните? Вот. На моем канале я буду выкладывать видео на разные темы, знаешь, по типу, что для Бог, что таке Бог в моем понимании, как як найти до нього дорогу, як його понять, як с ним поговорить, знаєш, ответ есть на цей вопрос. Як справитися с одиночеством, що таке счастье. Як, знаєш, я це смесь обиды, философии, уверенности и надежды. И это все совет в мне уже дов... довольно долго и... Хочет выйти. А вот твое дело это принять или отвергнуть. Главное слушай и если ты тут, то спасибо тебе. Я думаю мы подружимся и в следующем видео я... Я снова посмотрю тебе в глаза и скажу привет. И также если... Если бы есть идеи, то ты можешь написать в комментарии, если у тебя есть вопрос, знаешь, мы можем поговорить как бы о чем-то наболевшем и таком сокровенном, да. Типа, знаешь, в последнее время я чувствую себя довольно зажатым и скованным, когда я выхожу в люди, я думаю там про то-то-то, и чувствую то-то-то. Я прочитаю и сниму видео. И поговорю с тобой. Ты почуешь мою эту идею. Ты можешь не соглашаться, можешь не принимать ее близко к сердцу, можешь не, не верить мне. Понял. Но самое крутое, самое крутое, это то, что мои слова, где-то там в тебе, внутри, должны находить отклик. И если так произошло, то моя миссия, она будет выполнена. То есть, я хочу быть ключом к твоему замку. Замок это, как бы, Проблема. да? а я буду ей решение, как бы. Понимаешь? Вот. И... Так нагляну. Снимаю, не снимаю. Какой-то фильм посоветовать, кстати, классный. Мотылек. По-моему, 18-го года, там, где писатель, по-моему, писатель, попадая в, в тюрьму, в колонию, ну, и там... Там в главной роли два актера классных. Но в главной роли кто-то один из них, но я не помню кто, но один из них это мистер Робот. Знаешь, сериал есть. Но ну, если не знаешь, напиши мистер Робот, и там будет такие парень интересные внешности. И вот так ты понимаешь про какие фильмы я говорю. Там тоже цей актер. Называется Мотылек фильм. Очень классный фильм, очень. Там про. Знаешь, про... Про свободу, как ментальную, так и физическую. Вот. Знаешь. Я хотел бы сказать тебе спасибо за то, что ты выслушал меня. Я в рад знакомству. И... Скоро я выложу еще одно видео, так что приходите, подивиться, я буду ждать тебя.